Ой, сейчас опять какая-то зараза начала ходить, люди начинают болеть, температурят по 39 градусов, вообще неделями держится температура. Поэтому мы дома начали пить усиленную дозу новамина. Так его для профилактики пьют по одной капсуле, мы на обязательной основе начали по 3 капсулы пить каждый день, потому что организм должен хоть как-то сопротивляться с этим вирусом. Вообще новамин разработали для онкобольных, чтобы поддержать их иммунку, и они могли справиться с химиотерапией. А сейчас и мы его начали принимать. Здесь натуральные витамины А, Е и С. Вообще идеальный состав, почитайте, посмотрите, который дает импульс организму, чтобы он справлялся с вирусами.